На ремонте колхозник GT6 Pro V6, вот это вот все с дефектом. И его не расскажешь, его показывать надо. Вот едешь, а он вот так вот делает, вот так. Колесо что-то сидит, дергается и все, и не едет. Сейчас будем разбирать, смотреть, что же это может быть. В общем, проблема, как всегда, была банальна. Это были датчики холла. Все четко едет, никаких проблем. Но не сами датчики вышли из строя, а проводка датчиков холла. Был обрыв в проводке. Так что имейте в виду, если вот так вот делает дыр-дыр-дыр-дыр и не едет, это вот смотреть в сторону датчиков холла.